тоскливо, смотреть на себя противно. Пока вот соберешься по кускам. Это я, знаете, первый раз, сука, вышла после болезни. Первый раз вышла. 3 недели кашель. В общем, так. Кашель и пердеж, ни черта не разберешь. Так пахнет. Я бы всю жизнь прожила с одним мужчиной. Я бы сказала, что у меня одна любовь, одна преданность, искренность, но объекты менялись, извините. Ну, хорошо говорил Бернес. Понимаешь, дура ты зеленая. Он меня учил хорошо жить. И понимаешь, когда мне было, молодой я был, тут пусто, полно внизу, понимаешь, тут ничего не соображает, оно само ходит, понимаешь, само. Я ничего не могу делать. Вот хорошо бы, чтобы само не ходило мужчине. Но ходит. Меньшов очень тонкий режиссер, понимающий юмор, парадоксальный режиссер. Хоть мы с ним не дружим, вот. Ну, у него жена такая, на меня похоже, говорят. Сучка ты крашеная. Почему же крашеная? Это мой натуральный цвет. Кстати, то, что она сучка, это не обижает, а что крашеная. Да, как ты говоришь, товарищ Хурченко, ну спойте, это что-нибудь такое, знаете. Вот это я вас очень, мы так любим вас с женой, ужасно любим. Она без зубов такая, животами стоят. Товарищ Хурченко, мы знаете, так вас любим. Мы, когда вы закарнавали, мы еще были подростками, когда вы закарнавали. Давай закурим, товарищ молодой. Давай закурим, товарищ мой. Давай закурим, товарищ молодой. Давай закурим.